так просто делать добрые дела, утешить тех, кто ничего не значит. Тот, кто никчемности своей же сторонясь, удел свой от людей уже не спрячет. Так сердце наше в радости стучит, когда мы нищего согреем и накормим. Добро к несчастным в душу веселит. Мы в праведности лик себя оформим. А вот удача мимо вдруг прошла и заглянула в дом к соседу. Не случайно он получил, о чем мечтал сполна. И сердце завистью твое пленилось тайно. Ты так хотел признание получить. Тебе в карьере жизни нету равных. Но как же тяжело любовь дарить в завистливых моментах своенравных. Но как нам научиться радостью гореть за тех, кто путь идет сквозь громкие фанфары, чтоб сердце искренно умело бродить, чтоб победить сумело злые чары. Дается сердце каждому с рождения, и путь любви угодный и благой. Мы по коварству собственной натуры шагаем часто в жизни босиком. Не может зависть быть собой довольна, она тихонько рушит жизни путь. Ты посмотри на мир любви глазами, порадуйся за ближнего чуть-чуть.